Рушаємо далі, друзі, рушаємо. Збір не зупиняється ніколи, ні, ні на день, ні на хвилину, навіть між стрімами, між прямими етерами. Долучаємось, дорогенькі мої. Ви в мене найкращі. Ми, ми робимо завдяки вам такі речі, чесно кажучи, які ну, заставляють мене пишатись вами. Ви насправді найкращі. Найкраще. Поїхали далі. Вы и травуга завекнул. О, я тебя помню. Я, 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 я помню. За что я тебя? Я тебя помню. Это... Я ты сказал то, что типа это в Москву приедешь, типа. Я в Москву приеду. Да, я вас помню. Интересно. Помните меня? С трудом. Расскажи мне о себе. Мы с вами раз разговаривали, типа, про Москву, типа. Что-то там история какая-то. Про историю Москвы? Да. Я, я про историю Москвы достаточно мало знаю. Может, ты меня с кем-то путаешь. Я не Турчинский. Да? Я не Олег, ну который Тиньков. Я не. Э... Вот, вот, блин, вот по вас видно. Вы меня в тупик загнали, короче, я не смог вам ответить. Вот, потом вы мне что-то сказали там. Про Москву? Не знаю, про что-то другое, но по вам видно сразу-то вы были. Я не а Тиньков. У вас речь такая? А? Я не Тиньков. А кто вы? Я в Белгороде живу. Ладно, -а -а. кем... про что будем разговаривать? Ты меня с кем-то спутал. Ну, давай про Москву поговорим. Когда смотришь? Ну, да. ну ты же начал тему. <свят> Ладно, хорошо, задавайте вопросы. Вот если <свят> это не вы, то хорошо, сейчас посмотрим. Вот мне интересно, на самом деле Москва один из крупнейших европейских городов, если не самый крупнейший. Ну, может быть, только. <свят> это выговорю это вы, вы меня сейчас опять в тупик начнете загонять ну хорошо спросите меня что-нибудь я не буду у вас ничего да. спрашивать хорошо в каком году это первый это полет совершил кто первый полет в космос совершил в каком году в 61 но ну, вопрос э, даже не в этом э, вопрос в том э, кто его туда отправил Блин, у вас очень заточная речь, честно. Вот вы скажите, вы кем работали ранее до этого? Я, Поэтому, раньше, вы, наверное, я раньше работал юристом в военкомате, но сюда прилетел трон. И пока я э, на посту исполняющего обязанности губернатора работаю. Белгородской области. У вас заточная речь, честно. Как бы не было, чтобы не это самое, но вы, блин, разговариваете хорошо. Ну, наверное, потому меня и выбрал народ Бел... Бел... Белгородской народной республики. М -м. А кто первый в космос полетел? Юрий Алексеевич Гагарин. Нет, белка и стрелка. Ну тогда, наверное, не белка и стрелка, а где-нибудь там выше. А, кто, блин? Да, ладно, это все вам. А еще на самом деле первым в космос полетели. Первым в космос, скорее всего, полетели немцы, используя. Почему? Используя э, баллистическую ракету, на основе которой э, Сергей Павлович Королев разработал свою ракету, на которую отправил Гагарин. Ракета называлась Фау-2. Немцы ее использовали для бомбардировки Лондона. Вот. Но прежде чем упасть на Лондон, эта ракета взлетала высоко-высоко за пределы атмосферы по баллистической траектории, а потом падала с очень плохой точностью на британские города. Так что первый в космос полетел Вернер фон Браун, скорее всего. А я первый раз на самом деле слышу вообще. А ты чем занимаешься? Я работаю администратором на автомойке самообслуживания. На автомойке самообслуживания, ну то есть наемным да, рабочим, и... да? Да, наемным рабочим еще я тренером по боксу работаю. Mm. Я понял. По Веткин. По Поветкин. По Мне нравится боксеры украинские э, Усик. Вот, и Василий Ломаченко. Василий Ломаченко два раза Олимпиаду брал. А Кличко. Украинский. Кличко, да, тоже. Самый хороший, самый техничный это Василий Ломаченко, вот. Ну он же ж, э, из легкого веса. Из легкого веса, да, 62 дерется, вот. И Усик, но ну, он полутяжелый вес, тоже с Украины. А да не, он, он уже тяж, ну что-то. Тяж, тяжелый вес. Уже нет. Он а, же... уже тяж, уже тяж. Да. Он тяж, ну что это, что то А как ты можешь жить в России, в Москве и болеть за украинских боксеров? Они же ну, против, слушайте, они же против такая, нас. Какая бы там война не связала, то есть хорошие люди. Вот, я на этом бойце, я, на, на, когда я по любителям выступал, когда 16-17 лет было, я за этим боксером, то есть я смотрел, мне интересно было его история жизни, как он начинал, вот. Ну на самом деле. Независимо, чтобы там не было. На Украине действительно школа бокса еще в советские времена была очень мощной, тут как бы да. не поспоришь. Ну ежишь объективная реальность. Вот представь себе, сейчас идет великая отечественная, а ты болеешь за немецких спортсменов. Ну другое, блин, ну Почему Украинцы другое? Мы это же с ними город, воюем. Мы, мы же с ними же, воюем. Они такие же люди, как, как и мы, они такие же христиане, они такие же духовистные, как и мы. Поэтому... Так а зачем же что мы на, на них народов... напали тогда? Если они такие ну, слушайте, же? Слушайте, это, это не я напал, а это напали, блин, как сказать, это понимаете, политика. То есть ты, во... допустим, ты войну, есть ну, русский, ты политику, политику и... Владимира Владимировича не поддерживаешь, я так понимаю. Поддерживаю, почему нет? Ну, в смысле, ты же говоришь, что напали политики, и это плохо. Не надо нападать, это не я напал. Наш президент слава ему. Он ну молодец, значит он, тогда он, тогда он ответь он. мне на вопрос, зачем же мы на них напали, если они такие же крестьяне? Не христиане. просто так напали, они, они какую-то войну затеяли, готовили на нас 8 лет. Так готовили или затеяли? Готовили, они подгоняли к нашим границам там готовились давным-давно, чтобы они напали... подгоняли к нашим границам, а напали мы на них не подгоняя к их границам, да? Да. Ну, то есть мы просто, не готовясь так, раз себе и напали. Мы же идиоты. Мы напали, потому что в 2014 году там еще... Кто? Украинские солдаты. А ты посмотри на Усика, что же они с нами сделают. Там все такие. Ну, да. он, он француз просто. Да, генерат. Интересно. Пані Тетяна, е, я вам чесно скажу, Харків не є першою столицею України. Це е, совєйський міф, це совєйська пропаганда зробила Харків першою столицею України. Насправді, якщо вже торкатися цієї теми е, під час Першої світової війни, потім розпаду Російської імперії, коли на уламках Російської імперії утворювалися держави різноманітні. На теренах України утворилась Українська Народна Республіка, ну, тобто Україна справжня Україна з традиційною столицею в місті Києві на впику українцям ЦАПи, так само, як зараз в Донецьку і Луганську захопили територію, утворили столицю своєї України, радянської і почали пропагувати. Пропагувати міф, що саме це і є справжня Україна. Не ОНР, а ось саме Радянська Україна є справжньою. А то якесь утворення, яке е, їм не подобалось, і вони його, врешті-решт, знищили. Таку саму долю вони е, готують нам і сьогодні, утворюючи на теренах Донецька і Луганська, пам'ятаєте, як той хробак, який е, вибухнув Захарченко, е, закінчився? Е, в... Кафе кав'ярні Сепар, е, отут десь вони там, і він, він утворював Малоросію так звану. Це от ті самі етапи, які вони вже проходили. Тому, е, коли ми кажемо е, таке осталене гасло про те, що Харків це перша столиця, ми повторюємо кацапські наративи, ми їх повторюємо. Е, тому я б не став це використовувати і цим пишатись. Бо в той час, коли е, Харків був столицею. Совєйської України, столиці України був Київ. А потім, коли ЦАПа захопили більшовики всю територію України, заливши її кров'ю за допомогою армії Муравйова, скориставшись нашим одвічним, де два українці там три гетьмани і нашим одвічним срачем всередині. Між собою, вони на деякий час зробили столицю саме в Харкові аж до 1934 року. Харків був столицею радянської України. Між цим першою столицею Радянської України було російське місце Суджа. Воно було недовго там, або декілька днів, або декілька годин, навіть, але саме там. Саме там, дислокувався уряд Савійської України. Перший. перший. Саме перший. звідти вони прийшли в Харків, перенесли сюди столицю Савійської України і почали як Ракова Пухлина поширюватись на всю територію України. Тут нема чим пишатись, пані Тетяна. Тут нема чим пишатись. Я розумію, що радянська школа розповідала багато чого, радянська школа і мені багато чого іншого розповідала, а я вам. Кажу, як воно було. Перша столиця Савєйської України була навіть не в Харкові, а в Суджі. Ось так. 20 українських столиць. Харків. Харків був столицею Радянської України від 1919 до 1934 року. Але при цьому місто аж ніяк не є першою столицею. Адже до нього цей статус встигли приміряти ще кілька міст. Фраза, ніби Харків це перша столиця. Насправді є міфом. Його створила радянська пропаганда, щоб викреслити з історії існування Української Народної Республіки. Сьогодні Харків, друге за кількістю населення міста України. А за числом вищих навчальних закладів і студентів його називають студентською столицею України.